Друзья, всем привет. Уже третий день ветер, но уже не такой, уже послабее сегодня. Мой палец попал в кадр. Извиняюсь. Извиняюсь за свой палец. Все. Пасмурно опять. Вот. Двухнедельные бройлерки. Все временно отключаюсь. Да, кстати, сегодня уже 1 октября. Первый день второго месяца осени. Еще должно потеплеть. Так, ну, народ. Буду прощаться с вами на сегодня. До завтра. Всем огромное спасибо за просмотр. Ставьте лайки обязательно. Для вас это займет пару секунд. А мне важно для продвижения моего канала. Пишите комментарии. Вам не сложно, мне приятно. Кидайте мне донаты на мою карточку Промсвязьбанк. Номер карточки уже под роликом в описании. По этой ссылке можете пройти посмотреть все. Всем пока. Это далеко, очень далеко, ныне дожди. Прямо в реки, маленьком саду созрели вишни. Наклоняясь до земли. Все, всем пока.